Всем привет! Сегодня у нас 124-й Мерс. Универсальчик. Такой вот утюг. Проехал у нас такой вот проблемкой. Включаем мы печечку. И она делает вот так. О! Что-то с моторчиком. Будем пытаться к нему добираться. Стоит он у нас здесь. Отсюда будем его вытягивать. Ну, будем смотреть, как снять жабо. Так. Вот мы сняли резиночку. Так. Эти сеточки у нас не закреплены. Это нормально. Резинка просто выдергивается. Откручиваем винты. Так же самое с той стороны. Спереди. Вот еще винты. Вот два барашека. Все, вот этого достаточно. Так, а второй. Так, стоп. Вот еще. Откручиваем вот эти две гаечки. С этой стороны гайка и с этой стороны гаечка. Снимаем полностью привод стеклоочистителя. Есть. Демонтируем я.
Снимается все с боли. Нет этого, видишь? Чуть-чуть другая. Защелки по кругу. Что-то еще тормозит. Где-то защелка. Вот, стоп. Есть. Еще сбоку должно быть. Да. Есть. Ну и все, сами вот крепится на подушечках. Два винта. Крест. Вот еще 4 винта. Оба на подушках. Все 4 подушечки. Есть. Так, вот он у нас родимый. Так, вот моторчик. Что-то тут с шариком. То есть маской тут не обойдешься. Не знаю, посмотрим, что мы здесь можем сделать, но думаю, ничего. Похоже, ему пенсия. Всем счастливо за внимание. С вами был канал Автомобильная Грамота. 124 Мерс универсал. И проблема с моторчиком. Всем счастливо, желаю всем кататься, не ломаться.